Коли в Одесі завжди заходжу поїсти в Бернардатце, щоб повернути приємні спогади від інспекції. Пригадуєте, мої походеньки. Впевненим кроком інспектор прямує одразу на кухню. Судячи з вашого вигляду, ви напевно, тут найголовніший. Так. Да. А як ви звати? Павел. Ой, м'ясо! А звідки його взяли? Де воно у вас зберігається? Все тут лежить. у нас м'ясо, риба. А, ось вона. Ось вона риба Дорадо, 04-06 сьогоднішній день. Чисто у вас тут. Не бачу мураха ніяка мені дорога не перебігала. Скучно у вас на кухні, дякую за те, що все показали. Я присяду, добре. Це мої сири. Подивимось, що нам подали. Я Їх не знаю, я їх не можу впізнати. А это что за сыр? А, это кавалина, это итальянский сыр с добавлением красного вина, поэтому вот на бока можно увидеть красный оттенок. Оно там выдерживается, так сказать, в вине. Да, вкусно. Сталося другое пришествие инспектора у Бернарда Атмосфера? Плюс. Цены? Плюс. Їжа. Воно все привабливо, смачно і щедро. Їжа плюс. Чистота. Це найважливіший пункт і буду з вами дуже відверта. Вона бездоганна. Я дякую вам і, звісно, я раджу заклад Бернардаце всій Україні. Я вас щиро вітаю. Ресторан Бернардаце в Одесі титулований заклад. Але відзнака інспектора зробила його народним улюбленцем. Эффект передачи мы на себе ощущаем. Больше интересных гостей, много новых гостей, которые видели передачу с нашим участием. Очень рада, что Ольга Фреймут оценила по достоинству то место, которое мы очень любим. Мы очень любим Дурноградцев. Это наш любимый ресторан. Когда они все-таки получили эту награду, я была очень рада за них, потому что они действительно ее достойны. Мы еще решили улучшить э, и усилить нашу кухню. У нас новый шеф-повар, он серб по национальности. Очень хорошо работает с э, морепродуктами, с э, рыбой. Добрый вечер, ребята. Так, снова инспектор Бреймут. Только сегодня без Ольги. Здравствуйте. Э, шеф Леманя Берич, э, наш новый шеф-повар. Так получилось, честно скажу, что когда я позвонил шефу, мы общались по... по телефону, я говорю, я Алексей из Бернадаса, он говорит, ну, я вас как раз недавно видел по телевизору, Ну, звонить, да, то, да. То мы уже виртуально друг друга знали. Ну, у нас новое меню действует уже где-то неделю, значит, у нас больше риты морепродуктов, у нас какие-то изменения по мясным блюдам тоже. Что узнаешь? да. У нас многие люди знали по разным названиям, кому-то клуб, кому-то ресторан, кому-то дискотека. Ну, и много гостей отмечали, что они не знали, что это военный ресторан. Вот по этой лестнице... Э, Ольга Фреймут тоже немножко <реклама> полазила некрасивое слово, да? Пархала, да? так? Тобто ви тут лазите отак постійно? Як альпініст. Льоша, а скажи, будь ласка, найдорожча пляшка у цьому погребі. Скільки коштує? Сорок чотири тиші. Обережно, тут дорого. Ледве не влетіли на найдорожчий рахунок за всю історію програми. Це якраз є та бутилка, яку прошлый раз чуть не уронили наші друзі-оператори. На это бутылка вина и стоит 44 тысячи гривен. Это что я сейчас Могу ли я закрыть вам глаза? И вы можете продегустировать и опознать порт. Я хочу, чтобы пан официант вызначил, что он пьет. Дорогую версию или дешевую? Браво. Это очень красивая изыска браво. За Россию в Украине плескать вам. Спасибо вам, Хича, огромное. Ну, спрашивают, как вы угадали, что было там на лета, а, знали заранее или нет, пробовали или нет. Наша задача создать винную меку самого Черного моря. И вот рядом с красивой росписью Ольги есть еще вот абсолютно свежая такая медная сковородка. Это премия «Соль», ресторанная премия за лучшую винную карту в стране. И вот такое количество наград и TripAdvisor, по идее, наверное, мы двигаемся в правильном направлении.